Доброе утро. Сегодня утром чаю легкое дыхание, потому что иногда проклевывается кашель. И я хочу его пропить. Что здесь есть у нас? Здесь липа, яблоко, мята, ромашка и душица. То есть только травки. В сибирском здоровье только травки, поэтому без вреда для здоровья. Вот так завариваем пакетик. Можно чем-то накрыть, я уже накрыла и вот так вот пью этот чаек. Всем здоровья. У кого проблемы с кашлем, да, с легкими, прям вот рекомендую этот чаек на травках. Он действительно очень хорошо помогает. Всем хорошего дня.